Так чего, ты стесняешься? Да не в этом дело. Привет, Ви. Это Реджина Джонс. Если тебе нужна работа в Уотсоне, звони. Как ты меня нашла? Откуда ты вообще меня знаешь? Я знаю, где искать информацию. Я ее коллекционирую. Нет, До связи, Ви. 14 не пойдет. Очень мало. Или подожди, 14 в день? Привет, Ви. Хороший день для пары раундов. Пойдешь? Как тебе мой новый мальчик для битья? Только что надрал мне жопу, засранец. Даже интересно, как он справится с такой, как ты. Хочешь попробовать? Давай попробуем. Легче на ногах, голова все время в движении. Ну ты лупишь, прямо как танк. Не думала профессионально заняться? Я могу тебе устроить пару боев. Что скажешь? Ты говорил насчет боев? Ну да. Я видел тебя на ринге. Есть чутье, рефлексы хорошие. У тебя большие перспективы, особенно если модифицируешься. Эти бои, скажем так, не совсем законны. Но очень выгодны. Выгодно для кого? Для меня или для тебя? Для нас обоих. Врать не буду, как твой агент, я получаю малый процент от выигрыша. Остальное твое. Справедливо. Я и говорю, у тебя есть чутье. Бои проходят в разных частях города. Выбираешь место, вносишь деньги и выходишь на ринг. Победишь, получаешь весь банк. Если всех противников уложишь на лопатки, выходишь в финал. Все ясно? Абсолютно. Хорошо. Ой, только ты пока не сможешь выйти за пределы Уотсона. Можешь начать в Кабуки. Я в тебя верю. Пора показать этому городу, на что ты способна. Ты сам выходишь на ринг? Теперь нет. Слишком часто получал по голове. Рефлексы уже не те, что прежде. Ну, говорят, Кирезников хорош. Поставь себе. Да ну, лучше приберегу деньги. Мне все равно пора на покой. Ой, да что с тобой спорить? Привет! Время местных новостей. Совсем скоро начнется фестиваль Аратама Мацури. В честь него по улицам Найт-Сити проедут потрясающие многоэтажные телеги Даши. Программа фестиваля также включает музыкальные выступления виртуозов, играющих на биве, и представление традиционных театров НО. Спонсором фестиваля является корпорация Арасака. И, что не может не удивлять, сама Ханако Арасака сообщила, что лично примет участие в параде Даши. Хочу от имени WMS пожелать вам веселого и мирного праздника. Ну что, поговорим о вчерашнем? В отчете все написано. А вот и наша звезда. Черт, я успел проголодаться, пока тебя ждал. Садись. Сейчас папа доест и поедем к сеньору Вектору. Ты вчера говорил про какой-то сюрприз. Я правильно помню или меня глючит? И то, и другое. Ты же вечно все забываешь. Короче, так сложилось, что я нарыл для нас офигенную работу. Так. Ну, я, конечно, не знаю, насколько она офигенная. Но выдал ее один человечек. Как же его звали? А, да, Декстер Дэшон. 150 килограммов фиксера. Чувак из высшей лиги Найт-Сити. Черный Христос посмертия собственной персоной. Что за работа? Мы хоть живыми вернемся? Наш мессия хочет поговорить с тобой лично, один на один. Так что сама понимаешь.
Все теперь зависит от тебя, Чика. Ладно, договорись с ним. Послушаю, что ему надо. Декс самый серьезный человек среди фиксеров. Ты сама знаешь. Я ничего не имею против Падре и Вакако, но Декстер — это высшая лига. Понимаешь, о чем я? Я знаю, кто такие фиксеры. Они ищут того, кто выполнит их заказ дешевле всех, а потом выкидывают его труп на свалку. Вот именно, Ви. Как раз так и бывает. Gracias a Dios. Estoy lleno. Я пригнал твою тачку, отдал вчера знакомому в мастерскую, чтоб подлатал ее после гонки с мусорщиками. Спасибо. Мило с твоей стороны. Мигель уж для меня постарался. Тачка ездит как новая. Это мы посмотрим. Ну то дельтуем? Посмотрим, как она бегает. Погнали. От себя никто не убежит. Ни Куда едем? ни Жень. К Риперу? Эй, Чика, не гони, а? Я ж только поел. Как так можно вам? Я так и так собирался к Вику. У меня свидание с Мисти. Да ладно. Прохладно. Она милаха. Понимает меня с полуслова. Вот оно. Пошли, Ви. Найди меня, когда Вик почистит тебе хром. Обсудим работу, которую Декс нам приготовил. Но вы не властны над своими воспоминаниями, ибо не вам служат ваши глаза. Точнее, не только вам! Кто-то понравился? Нет, здесь просто моя знакомая работала. Да ну, из каких пор? Привет, Ви. Знакомые. Доктор Вектор тебя ждет. Так что с ней стало? Но вы не властны Умерла. над своими воспоминаниями. Я тут пока посижу. Нам с Мисти надо поболтать. О, Мэлоун открывается. Привет, Вик. Как твои риперские дела? Рада тебя видеть. Усталость дает о себе знать. Привет. Он начинает Давно не тушеваться. виделись. Чем обязан твоему визиту? На задании подключилась к нейропорту клиентки. Думаю, что-то подцепила. Какие симптомы? Мигрень? Тошнота? Чувствительность к яркому свету? Да полный комплект. Сейчас вылечим тебя, малыш. Ну а как ты вообще? Как дела? Мне нужен набор, как у взрослых, Вик. Хочу прокачать оптику и поставить захват. Да ладно. Неужели? Наконец-то. Вик, у меня новая жизнь. Кто получает работу от Декса Дэшона, тот переходит в высшую лигу. Старая техника не потянет. Ага, само собой. Ты молодец. Только аванса он тебе не дал, да? Не нуди, Вик, я тебе все верну. С процентами, как всегда. Последний раз, слышишь? Давай в кресло. Садись, расслабляйся. Оптика Кироши. Лучшее, что у меня есть. И как раз для такого случая. Подключайся. Ты давай выбирай, а я пока посмотрю, что там с тобой. Первый тип. Не самый плохой сканер. Он показывает данные на роговице глаза, ну а бонусом создает помехи для внешних лиц. Короче, объясню по-простому. Если тебя засечет камера, лицо будет смазано. Но учти, тело все равно будет видно и идеально. Вот это подойдет. Как раз сконнектится с Кироши. Я готова. Вырезай. Отлично. Можем работать.
Давай, клади свою руку, игрок высшей лиги. Вот так. Молодец. Сейчас обезболим, и можно резать. Чувствуешь что-нибудь? Ничего не чувствую. Все как всегда. Ты меня каждый раз спрашиваешь. Как будто сегодня все будет как-то иначе. Да все будет нормально, малыш. Там, конечно, есть риск инфаркта или там паралича, но мне-то откуда знать? Я ж просто доктор. Вот именно. Сейчас будет темно, не пугайся. Так. Ну, теперь давай, проверяй, как работает магия. Я тебя подключаю. Ну, поначалу может быть неудобно. Помехи там, знаешь, туман, размытость. Ну, как тебе? Все в порядке? О, очень круто, Вик. Ха-ха-ха, супер. Теперь сканер. Нужна пара секунд, чтобы к нему привыкнуть, но в жизни вообще сразу мало что получается. Потом сканер синхронизируется с мозгом и будет считывать твои намерения. Через него у тебя будет доступ к файлам полиции. Если встретишь плохих парней, будешь знать, что они делали плохо. Тебе понравится. Достань оружие. Ты должна увидеть счетчик патронов и новую мушку. Охренеть, Виктор. Даже не знаю, что сказать. Пообещай, что будешь это принимать. 2 нажатия сразу и еще 2 через час. Еще раз спасибо. Ты крутой. Иди, малыш. Покажи им всем. И не забывай старика, когда выйдешь в высшую лигу.